свой самолетик. Саша! Огонь! И он меня летит и... Апельсин. Апельсин, да. Просто вам костюм, как правильно. Да, Америка. На Н. Нация. Дай мне. Не, Лиза, да ты его запустишь, у меня один сидит. Ну да. Эту кепку как Не пойму, как все случилось. Сам влюбилась. То краснела, то бледнела. Я с тобою быть хотела. Хотела, чтоб со мной ты ходил со мной. Но подружка проболтала, что с тобой тайком встречалась. По щеке бежит слеза. И скажу тебе в глаза: уходи, дверь закрой. У меня теперь другой. Мне не нужен больше твой. Я любовью обожглась. Второй отряд супер! Да! Второй отряд супер! Да! Второй отряд дружный! Да! Второй отряд дружный! Да! Лесная братва! Лесная братва! Лесная братва! Лесная братва! Лесная братва! Ночь! Супер! Ой! Так, как? Лодку тебе гребут. У меня точно такое. Я люблю позитив. Очень рада, что это. Поехали. Мы очень рады, что пошли в поход в лес. Там были большой Я люблю. Что еще говорить? А еще? Первый супер. Первый рулет, первый жжет. Первый все твои мечты, пока Сереги позабыла ты. Подбросишься. Палыч сейчас всех расшибет. Боже, Палыч, осторожнее. Он специально, что ты думаешь, он так нечаянно? Здравствуйте. Всем привет, помахали ручка. Позитив. Позитив. Пока, пацаки. Поближе. Да, убери фонарик с лица своего. Так, ну-ка улыбнулись все. Он на них посветить. Вот этих вот. Вот этих. Да. А я еще говорю. Да, красавцы. Так, ну ты у нас чиститель. А я что один? Сейчас на Лену найду. Красота просто вписанная. Так, кто у нас еще? Я. Даша. А я не красавица. Так, ну, Артем, красавец. Я наелась. Так, ну и последний на костре сейчас. Я не наелся еще. Я еще есть. Хлеба еще бери. Это моя. Посмотрели сюда, Никита. Привет. Привет. Я второй, третий смены. Помните меня?